получил такое откровение, читал Библию, да, и там вначале написано о сотворении мира, о бытие, где написано, что Бог сотворил Адама, да, первого человека, и имел общение с ним, и написано, что он приходил к нему в прохладе дня для общения с ним. Представьте. Не во время зноя в комфортное время, Но, или общение конкретно с Адамом, знаете. И вот мы молимся для чего? Для того, чтобы призвать его в свою жизнь, чтобы пообщаться. Молитва — это разговор. Как мы с вами общаемся, строим взаимоотношения, так же и мы с Богом, да, в молитвах строим взаимоотношения. И вот... Нам важно, мы хотим комфортную жизнь, хотим. Мы хотим, чтобы в нашей жизни не было вот этого зноя, этой жары полючей, да, этой пустыни, чтобы была проклада, было комфорт. Хотим? Конечно, хотим. Каждый хочет нормальной жизни для себя, для своей семьи, для своих детей. И давайте помолимся, да, благословим. Я благодарю Бога за каждый день, знаете, моей новой жизни.